Всем привет! Вы на канале Swift за 60 секунд. С вами Алексей Баринов, и сегодня мы пообщаемся на тему принципы объектно-ориентированного программирования в Swift. Мы посмотрим на каждый из принципов объектно-ориентированного программирования. Мы, в принципе, пообщаемся на ту тему, какие есть у ООП плюсы и какие есть минусы. Разберем каждую в отдельности, и надеюсь, что для тех, у кого уже есть какие-то знания на эту тему, откроется что-то новое, чего он раньше не знал. Для тех, кто вообще не знакомился, сможет познакомиться максимально объемно с этой информацией. И, в общем-то, начать нужно с того, что зачастую называют только три принципа, да, и говорят, что к принципам относятся инкапсуляция, наследование и полиморфизм. И все почему-то забывают про абстракцию. Наверное, это связано с тем, что абстракция относится не только к непосредственно объектно-ориентированному программированию, но и к программированию вообще в целом. Скажу больше, на самом деле абстракция относится не только к программированию, но и вообще к нашей жизни. Что я имею в виду? Ну, давайте сначала, наверное, посмотрим вообще на, скажем так, определение, да, и посмотрим и подумаем на тему вообще абстракции. Значит, абстракция — это процесс скрытия сложности и показа только необходимой функциональности. И, как второе определение, процесс создания простого и сложного. Здесь есть два определения, первое из которых, скажем так, проще, наверное, для объяснения абстракции на примере с протоколами, да, то есть когда мы используем протокол, мы действительно там скрываем какую-то функциональность, покрываем только вот протоколом и, собственно, наружу вытягиваем то, что есть непосредственно в протоколе. Но абстракция — это не только про вот это вот скрытие сложности и показа необходимой функциональности. На самом деле абстракция — это действительно про то, как создать простое и сложного. Вот вам, значит, пример из жизни. Ежедневно вы пользуетесь своими макбуками, там, Mac mini, iMac'ами, кто чем, собственно, пользуется. И каждый из вас называет это устройство, ну, вот просто MacBook, да, или там iMac, Mac mini. Никто, абсолютно никто не говорит об этом устройстве в полном, ну, как бы, в общем, в полном объеме, да, то есть никто не говорит, что я пользуюсь устройством с там таким-то дисплеем, с такой-то диагональю, с такой-то клавиатурой, тачпэдом. Внутри этого устройства установлены такие-то чипы, она имеет такие-то порты, да, потому что это достаточно долго, сложно, и вообще кому нужна эта информация? Для этого, собственно, и существует абстракция. Мы просто называем это устройство MacBook, ну, может быть, добавляем что-то еще, что-то типа, не знаю, у меня MacBook там на 16 гигабайт оперативной памяти, или там у меня MacBook на чипе M2, ну, что-то в таком роде. И это вот те самые как раз уровни абстракции, которые необходимы для реализации тех или иных задач. То есть мы не пользуемся какими-то сложными объектами, мы пользуемся простыми объектами. И мы пользуемся ими в жизни, и поэтому, собственно, переносим это дело и на программирование. Вот у нас как раз хороший пример справа, антипример. Условно, это какой-то фон ID, необходимый для того, чтобы, например, авторизоваться на каком-то каком-то сервисе с помощью номера телефона. И вот мы здесь видим, что у нас целая куча параметров. У нас есть ID-шник, есть номер, пользователь, там оператор, количество звонков, какой тариф вот у этого телефона, ну и так далее, так далее, так далее. И, собственно, возникает вопрос, а нужны ли нам все эти сведения для того, чтобы просто залогиниться? Да, и то есть такой у нас есть второй уже пример, да, что, в принципе, нам было бы достаточно просто айдишника, номера и пользователя. И то, кстати, айдишник, наверное, нам здесь не нужен, потому что телефон, да, то есть номер телефона, он, в принципе, будет уникальный. Соответственно, нам, наверное, было бы достаточно буквально двух полей, а может быть и вообще одного, то есть... Вот это и есть как раз процесс создания простого и сложного, и именно так выглядит абстракция. То есть мы создаем такие объекты, которые необходимы нам для того, чтобы разрешить какую-то конкретную задачу. Следующий принцип — это инкапсуляция. И инкапсуляция — это сокрытие внутреннего состояния и поведения объектов и предотвращение прямого доступа извне. На самом деле инкапсуляция — это не только про то, что мы пользуемся какими-либо контролями доступа, да, то есть это не только про то, что мы свойством указываем, что они могут быть приватны, или методом, что они могут быть приватны, и теперь, собственно, невозможно достучаться извне, и таким образом вот мы скрыли, да, собственно, там, поведение или состояние,
объекта. На самом деле это и про это, и про то, что, в принципе, те свойства и те методы, которые существуют внутри какого-то объекта, относятся непосредственно к нему. То есть к этому можно относиться как к какому-то отдельному такому модулю или к отдельной программе. И во внешнем таком global scope вы действительно не увидите метода, ну вот, допустим, в данном случае депозит или withdraw, вы этих методов никаким образом не увидите, не сможете до них достучаться до тех самых пор, пока вы не создадите экземпляр этого класса, да, то есть как вот мы создали аккаунт, и, соответственно, через аккаунт обратились к депозиту, вот, и пытались мы, да, вот здесь также, собственно, обратиться к балансу, но баланс, соответственно, помечен у нас как приватное свойство, поэтому воспользоваться им не можем. Поэтому инкапсуляция, чтобы вы запомнили, все-таки это не только про то, что вы указываете свойство или метод как приватное. И следующий принцип — это наследование. Наследование — это механизм, позволяющий одному классу унаследовать свойства и методы другого. И, собственно, сразу у нас есть такой пример, да, у нас есть некий класс транспорт, у которого есть current speed, который может издавать какой-то звук, и у нас есть автомобиль, который унаследован от этого транспорта. И у него есть свое собственное новое свойство gear. Он переопределил метод makeNoise и теперь, собственно, делает какую-то свою собственную логику. Ну, в данном случае там издает другой звук. Но при этом, если вы посмотрите ниже, да, когда мы, собственно, создали экземпляр класса машины, мы все равно имеем доступ к current speed. Да, то есть мы можем обращаться к current speed, потому что на самом деле он есть у родительского класса. Понятно, что мы имеем также доступ и к своему собственному, да, то есть car-gear, вот мы точно так же можем обращаться. И мы имеем доступ, и, собственно, мы переопределили метод makeNoise, поэтому он теперь будет осуществлять свою логику, не ту, которая была заложена в базовом классе. Следующий принцип — это полиморфизм. И полиморфизм на самом деле имеет три состояния, мы разберем их все, но давайте для начала, в принципе, поймем, что такое полиморфизм. Полиморфизм — это способность объектов использовать методы производного класса, которые имеют такую же сигнатуру, что и в базовом классе. Значит, здесь достаточно классический пример. Есть класс некой фигуры, да, и есть метод draw, рисовать, собственно, который рисует эту самую фигуру. И у нас есть там два еще объекта, да, у нас есть круг и есть вот квадрат. И эти квадраты, они унаследованы от этой фигуры. И мы, собственно, внутри уже переопределяем методы, да, то есть мы переделили метод draw, что в одном, что во втором случае, и там вот в первом случае типа нарисуй круг, во втором случае типа нарисуй квадрат. Вот, и, собственно, вот мы видим некую, да, там глобальную функцию draw shape, которая принимает, собственно, shape, и мы можем в этот самый shape теперь передать наш круг и наш, соответственно, квадрат. Ну и как мы понимаем, что в ходе исполнения этой функции у нас при круге действительно рисуется круг, а, соответственно, при квадрате квадрат. Вот таким образом, собственно, работает полиморфизм. То есть, как вы видите, у нас абсолютно одинаковый draw, да, который трижды встречается за весь этот пример, но при этом каждый из них исполняет свою собственную логику. Ну и какие состояния бывают у полиморфизма? Их бывает, они бывают трех разных типов, да, то есть это динамический, статический и ad hoc. Давайте вот каждый теперь, собственно, разберем. Но динамический, на самом деле, мы уже с вами посмотрели. Динамический, соответственно, достигается через механизм виртуальных функций. Связано это напрямую с диспетчеризацией методов, с тем, как у нас, в принципе, это все работает. То есть у нас история с классами работает на виртуальных таблицах, и для каждого абсолютно класса создается своя собственная таблица с указателем на тот или иной метод, да, который, соответственно, у него есть. И когда у этого класса есть какой-то наследник, то у такого наследника, соответственно, создается своя виртуальная таблица, в которой также есть указатели на методы. И вот, например, если этот класс не переопределил метод своего родителя, то в таком случае указатель будет смотреть на ту же самую, ну вот прям на ту же самую ячейку памяти. Но если, соответственно, мы его переопределили, то это будет та же ячейка памяти плюс 1. В этой таблице, соответственно, будет находиться следующий для того, чтобы ее можно было вызвать. Это динамический полиморфизм.
Следующий тип полиморфизма — это статический полиморфизм, или, как его еще называют, compile time полиморфизм, потому что он реализуется непосредственно в момент компиляции, и реализуется он, собственно, с использованием дженериков. Как вы понимаете, собственно, с помощью дженериков у нас один и тот же код может работать с абсолютно разными там типами данных, да, то есть вот у нас есть хороший пример, есть Swap2Values, да, который, по сути, меняет местами входные параметры. То есть у нас есть swap2values с generic параметром t, да, у него есть два аргумента, вот a и b, тоже, собственно, типа t. Внутри происходит определенная логика, и вот мы ниже видим, что мы swap2values используем с абсолютно разными типами данных, да, то есть вот в первом случае там с интеджерами, во втором случае с строками, и при этом методы все равно работают. Вот таким образом, собственно, существует статический полиморфизм. Здесь есть очень важный нюанс. Надо понимать, что статическим он будет только в том случае, если мы использовать будем данный метод внутри одного модуля. Однако, если у вас generic находится в другом модуле, то, соответственно, в зависимости от настройки подгрузки вашего модуля, он у вас, соответственно, может быть и виртуальным. Вот, об этом тоже необходимо знать. Ну и третий тип полиморфизма — это ad hoc полиморфизм. Часто спрашивают про него таким образом, что знаешь ли ты что-нибудь про оверлоудинг. Собственно, это и есть оверлоудинг. Ad hoc полиморфизм в Swift реализуется через перегрузку функций, когда две или более функции имеют одинаковое имя, но различаются типами параметров или их количеством. Ну, у нас вот здесь в примере количество параметров не отличается, да, но, собственно, у нас отличаются типы. То есть у нас есть один и тот же, на самом деле, метод add, да, который будет складывать наши параметры a и b, но при этом у нас разные типы данных, да, то есть там вот интеджеры, даблы, строки. В принципе, вот, например, если бы у нас была бы еще одна такая функция, там, add a, b и, допустим, c, да, то это все равно был бы тот же самый add, но, собственно, это был бы overload этого метода. Вот это, соответственно, называется, является ad hoc полиморфизмом. Мы с вами посмотрели на все принципы объектно-ориентированного программирования, и давайте, собственно, разберем, какие есть преимущества и какие недостатки у объектно-ориентированного программирования. И первым преимуществом можно выделить модульность, когда у нас каждый объект самодостаточен. Здесь тоже надо, конечно, понимать, самодостаточный объект — это не означает то, что объект умеет делать все, и больше ему никто не нужен, а скорее это говорит о том, что каждый объект — это просто отдельная маленькая программа. Я постараюсь такой пример показать, но тоже поймите его правильно, как, например, калькулятор, да, то есть вот у нас есть калькулятор, который умеет каким-то образом считать, и это вот один модуль, и это вот один объект, то есть этот калькулятор, он умеет только считать. И есть, например, второй модуль, дисплей, и вот этот вот дисплей, он умеет только показывать, он считать не умеет. И вот вместе, когда они начинают взаимодействовать, да, то происходит следующее. Ну и, допустим, нет, кстати, еще нужен какой-то третий модуль, там, input, да, который будет принимать какие-то данные, собственно, от пользователя. Значит, каждый из этих объектов, он самодостаточен, но каждый из них выполняет свою собственную работу. То есть калькулятор только считает, дисплей только показывает, причем ему вообще не важно, что показывать. Он знает, что просто вот я умею показывать, дайте мне что-то, чтобы показать, и я это покажу. Ну и там, соответственно, то же самое с вводом. Ввод, соответственно, не знает, что там показывать, не знает, что там считать, он умеет только просто передавать данные калькулятору. Вот что такое, соответственно, модульность. И в чем, соответственно, преимущество объектно-ориентированного программирования, что вы все разбиваете на отдельные куски. То есть у вас не будет такого, то, что у вас в глобальном скопе находится все это втроем, и вы можете всегда обращаться ко всему этому, и как отследить, если вдруг возникнет какая-то ошибка, она возникнет где-то во всем этом, во всей этой гигантской куче. Но когда у вас есть модульность, то, соответственно, если возникнет ошибка, она возникнет в каком-то отдельном модуле. Также к преимуществам можно отнести повторное использование кода. Да, то есть если, например, мы создадим какой-то отдельный модуль, связанный с загрузкой, не знаю, чего-нибудь, в общем-то, из сети, то этот самый модуль вы можете переиспользовать повторно много-много раз. То есть, не знаю, ваш пользователь зашел на главную страницу, вы, соответственно, используете этот сервис, чтобы он там что-то скачал из сети. Потом пользователь там гуляет по вашему приложению, какой-то там
отдельный, далекой уже от главной страницы на каком-то новом экране находится, и там ему нужно загрузить тоже какую-то отдельную информацию. Собственно, тоже вы пользуетесь тем же самым, абсолютно тем же самым сервисом. Вот это, собственно, позволяет нам делать объектно-ориентированное программирование. То есть, если бы мы пользовались тем же самым процедурным, да, подходом, то в таком случае нам пришлось бы, собственно, переписывать этот код повторно на каждый абсолютно чих, на каждое абсолютно действие. Следующее — это принципы Solid, поддержка хорошего дизайна программного обеспечения. Ну, здесь на самом деле понятно, что принципы Solid, они не только про объектно-ориентированное программирование, но и в том числе там про протокол-ориентированное программирование. Но в целом надо понимать, что если бы не было объектно-ориентированного программирования, то и не было бы и принципов Solid. Да, вот, то есть невозможно было бы их, в принципе, соблюдать, если бы мы пользовались только там процедурным подходом. Поэтому, соответственно, в данном случае это такая сильная взаимосвязь друг на друга. Ну и, конечно, да, это упрощение сложных программ через разделение на управляемые части. В принципе, это тоже относится к первому, да, примеру. То есть, когда мы бьем какую-то большую программу на отдельные маленькие подпрограммы, то, соответственно, нам гораздо проще ими управлять. Если нужно что-то в конкретном объекте поменять, то, скорее всего, мы поменяем только в нем, а не будем это менять во всем приложении. И, собственно, это действительно можно отнести к преимуществам объектно-ориентированного программирования, потому что это действительно уменьшает то количество кода, да, которое вам придется повторно там писать или переписывать в случае каких-либо изменений. Но, как бы там ни было, есть у объектно-ориентированного программирования и недостатки. Какие же недостатки есть у объектно-ориентированного программирования? Ну, во-первых, это сложность, в том плане, что он может быть излишне сложным в небольших программах. То есть объектно-ориентированное программирование мы точно не будем использовать, ну, например, в терминале. Да? То есть каждый из вас пользуется терминалом, и в терминале, собственно, вы явно не будете создавать какие-то отдельные объекты, с помощью которых вы будете оперировать. Да, там можно, собственно, писать какие-то скрипты, но в целом это все равно, как бы то ни было, процедурный будет подход. То есть на каждое абсолютно действие вы совершаете какой-то отдельный, ну, какую-то отдельную процедуру, там, то есть перейти к какой-то папке, там, создать какой-нибудь файл, да, то есть каждый раз вы пользуетесь отдельными командами, и здесь вам, собственно, объектно-ориентированное программирование не требуется. Производительность. Дополнительный уровень абстракции может снизить скорость выполнения. Здесь все достаточно просто. Давайте представим себе, что у вас есть такой объект, который унаследован от другого объекта, а тот еще от третьего, от четвертого, от пятого, от шестого и так далее по списку. И их там, не знаю, 20 штук, например, в этом списке. И вот, собственно, у последнего объекта мы вызываем какой-нибудь метод какого-то основного, ну там базового основного родителя. И вот, чтобы достучаться, собственно, до этого метода, придется перебуровить абсолютно все таблички, которые есть у этих объектов, для того, чтобы добраться до этого метода и его вызвать. Ну и, как вы понимаете, соответственно, производительность вашего предложения будет действительно падать. Понятно, что у нас сейчас достаточно мощные устройства, и в целом, скажем так, это не будет заметно, если вы, собственно, где-то это пару раз используете. Но если у вас достаточно большое приложение, какой-нибудь супер-ап, и у вас действительно очень большие, скажем так, объемные, да, есть фрагменты модулей, которые содержат в себе там тоже большие цепочки наследования, то это действительно может сыграть на производительность, которая действительно будет падать. Не совсем недостаток, но все-таки просто это нужно понимать, что объектно-ориентированное программирование, оно просто не всегда подходит. То есть некоторые задачи лучше решаются с помощью функционального программирования или процедурного подхода. Ну вот как я уже говорил, да, и приводил пример, это тот же самый терминал, в котором мы работаем. Пожалуйста, пишите скрипты, но объектно-ориентированное программирование там неприменимо. Собственно, и еще одна сложность под звездочкой — это то, что не всегда легко отловить ошибку в цепочке наследников, если таковая имеется. То есть, опять-таки, давайте, не знаю, там, ну, даже, допустим, не 20, не знаю, 10 у нас наследников, и вот вы запускаете программу, у вас произошел какой-то крэш, вы понимаете, что примерно это вот где-то в 10 из этих, вот где-то в них, в общем, содержится ошибка. Где конкретно, непонятно. Да, можно, в принципе, наверное, воспользоваться дебаггером, поставить точки, но тут тоже вопрос. Это ничего себе, нужно будет в каждом из 10 этих классов пройтись. То есть, представляете, сколько времени у вас уйдет на отладку.
В принципе, да, рано или поздно вы найдете эту ошибку, но как бы ускорить этот процесс? Наверное, можно воспользоваться бинарным поиском, да, и там типа начать из середины и пойти влево или вправо. Но с другой стороны, окей, у нас нет таргета, мы же не знаем все-таки, куда идти, влево или вправо. То есть это скорее такой будет бинарный поиск на удачу. Мы либо пойдем влево, и нам повезет, либо мы пойдем вправо, и нам повезет, а может быть и не повезет. Тогда нам придется идти опять-таки в обратную сторону и тоже там уже искать. В общем, как-то так это все выглядит, и недостатки, в общем-то, у объектно-ориентированного программирования тоже присутствуют. В общем и целом мы разобрали эту тему, мы разобрали принципы объектно-ориентированного программирования, разобрали плюсы и минусы объектно-ориентированного программирования, но хотелось бы, наверное, еще такое небольшое сделать напутствие, да, по поводу этих самых объектов, в частности, именно о классах речь, и сказать вот какие вещи. Ну, во-первых, то, что при создании своих объектов избегайте божественных классов. Божественный класс, собственно, это такой объект, который умеет вообще все. Да, ну то есть вот у нас есть такой пример, user manager, который, значит, умеет управлять данными, он имеет бизнес-логику, как видите, вот он добавляет пользователя, удаляет пользователя. У него есть еще какая-то UI-ная логика, вот show users, то есть он умеет еще отображать пользователей на экране. И там куча всего, еще что он только не умеет. Вот таких божественных классов старайтесь избегать. Их очень легко на самом деле определить, когда вы видите то, что там в вашем классе уже собралось 10 и более методов, когда ваш класс там уже разросся на 600 строк, то, в принципе, у вас точно уже божественный класс, и самое время, собственно, его как-то раскроить на классы поменьше и, ну, посмотреть на то, все-таки, как бы все-таки к правильному уровню абстракции все это дело привести. Следующий совет — это избегать нерелевантных классов, или, если быть более точным, то дата-класс. Вот вы видите, у нас есть такой user data, да, у которого есть имя, возраст, email, вроде все хорошо, но при этом, собственно, он не совсем то, что от него ожидают, да, то есть он там не добавляет какого-то поведения с этими данными связанных, он имеет просто вот эти самые данные и в принципе и все, то есть, ну, у нас в Swift на самом деле таких целей действительно есть структуры или даже перечисления, или даже картежи, да, то есть мы можем в принципе пользоваться просто value типами для того, чтобы создавать дата-классы. Поэтому избегайте вот таких вещей в своем коде. Ну и, конечно, необходимо избегать классов с именами глаголов. Кому-то может показаться это странным, но такое иногда на самом деле встречается. Вот у нас есть пример, да, class display, который показывает пользователя или там показывает ошибку. Собственно, суть такова, что классы должны быть названы существительными, не глаголами, поскольку они представляют сущности с данными и поведением. Класс с именем глагола часто указывает на то, что класс представляет только действие, что противоречит идее объединения данных и поведения в одном объекте. Вот. Ну и, собственно, наверное, правильным можно было бы здесь назвать этот класс как user displayer. Вот это было бы уже больше похоже на то, что действительно ожидается от этого класса. Ну и в целом можно сказать, что на этом действительно все. Надеюсь, что вам понравилось. Ставьте лайк под видео, подписывайтесь на канал, чтобы его поддержать. Ну и, собственно, до новых встреч на новых видео. Пока-пока.